все. Я играю сегодня, пою сегодня с потрясающей командой. Представляете? Группа «Ветер». Вот, меня попросили выступить с ребятами. Вот, надеюсь, что вам понравится. Мы немножко изменили качество звучания дяди Вити, да простит нас. Вот. Я надеюсь, мы готовы. Я сейчас его долго должна что-то тянуть, что-то нам рассказывать, нам показывать. Я так понимаю, меня вот так, как обычно, кинули, так, на, что-нибудь говори, Дождик, говори. Дождик говорит. Утро красит нежным светом. Я пока распоюсь. Ребят, мы готовы? Are you ready? Нет, мы еще не готовы. Вот, к сожалению, я очень мало знаю из биографии, вообще ничего не знаю про Витю. Вот. Давай, расскажи что-нибудь. Давайте я расскажу. Спаси меня. Спасаю положение. Я думаю, все знают, да, что Виктор родился 21 июня 1962 года в семье корейцев в Ленинграде. Мать у него преподаватель физкультуры, отец инженер. Значит, он пошел учиться в школу, где работала его мать. Они сменили вместе 3 школы. В период с 74 по 77 год он ходил в художественную школу, где познакомился с Михаилом Башковым и создал коллектив, первый свой коллектив вместе с ним, Палата 6. Готовы, что ли, да? Не надо его озвучивать. Мария спасла меня. Вот, значит, вместе с ним создали, еще раз говорю, да, группу Палата 6, исполняли свои песни. Вот, потом, значит, он создал группу, очень такое сложное название, сейчас я подгляжу. Сейчас, секундочку. Нашел. Грин и гипербелоиды. Очень такое название, да, интересное. Потом... Все, готовы? Вы определились, готовы или нет, мне говорите или нет? Мы просто не знаем французский. Расскажи еще. Да? Хорошо. Потом они сменили название на кино. И, собственно, появилась группа кино. Они поступили в Ленинградский рок-клуб и выступали там. А теперь группа «Ветер». Давайте, ребята. Группа «Ветер», вокалист группы «Синька The Best». Вот такая у нас сегодня мясорубочка получилась. Валер! Are you ready? Rock and roll!
Хорошее такое начало у нас. Песня без слов, между прочим, слов больше всего. Ребят, вас так много, так круто. Мне вообще. Тут же дети. Тебе не стыдно вообще. Цензура.
очень важно.